Тем более, когда на деревне есть такие парни, как Вакула, кузнец. Вакула? Вакула! Он мой соперник! Да я его вот этими вот руками прямо в бараньи роги его сверну и тело в лесу закопаю! Ты чуть чересчур. Полежите, манёхонька, погорите яснёхонька. Поклия, ой, молодёхонька, молодая боярыня. Яль взойду давно в горницу, посмотрю я в оконнице. Что светёл ли светёл месяц, что чисты часты звёздочки. Ох, такое добро и может пропасть не за грош. Такое приданое мне маменька собрала, а толку-то? Ой. Всех нормальных парней-то из вольных в солдаты забрали на целых 25 лет. Они пока вернутся, мы, коль не помрем, старухами глубокими будем. Жених номер два после Вакулы. Ты, черт, в своем уме? Ну какой он мне жених? Ну посмотри на меня, Остап жених. Так у тебя мне оставила. Его дома. Эх, Лёдочка Шалкова, Лёдочка Шалкова, бай, говори, моя головка, Лёдочка Шалкова. Эх, в осенях висела, в осенях висела, бай, говори, моя головка, в осенях висела. Господи, прими за лекарство.